знает, что прадед знаменитой Марины Цветаевой, Василий Петрович, был настоятелем храма апостола и евангелиста Иоанна Богослова в селе Скибачево, что стоит на высоком берегу реки Нерой. И кажется не случайным совпадением, а закономерным является то, что Марина Цветаева родилась в день Иоанна Богослова. Она всегда помнила об этом и с гордостью писала: красной кистью рябина зажглась, падали листья, я родилась. Спорили сотни колоколов, день был субботний, Иоанн Богослов. Мне и до ныне хочется грызть жарко рябины горькую кисть. Здравствуйте все, кто сегодня пришел в этот теплый уютный зал для того, чтобы зажечь второй цветаевский костер и тем самым почтить память великого русского поэта Марины Ивановны Цветаевой. У меня в руках шкатулочка. В этой шкатулочке лежит уголек. Казалось бы, обычный уголек от обычного костра, но на самом деле необычный и не от обычного. Он привезен из Шварцвальда, и именно от этого уголька был зажжен в прошлом году первый цветаевский костер в Санкт-Петербурге, и зажигали его ученики 11 Б-класса 197-й школы. После этого эта шкатулочка с угольком перешла продолжателям традиции. И вот что приготовили сегодня продолжатели традиции, мы с вами увидим. Я хотела бы напомнить вам историю цветаевских костров. Она очень любопытна. 27 лет тому назад в Тарусу, в Дом культуры, приехала группа москвичей. Для того, чтобы поговорить о Марине, почитать ее стихи, потому что в начале октября, знаете, ее день рождения. Они приехали и оказались у закрытых дверей. Их никто не ждал. Погода была неласковая. Шел дождь, дул ветер, люди замерзли, и в то же время они были разочарованы. Им хотелось говорить о Марине. И тогда кто-то из собравшихся сказал: давайте пойдем на берег Оки, туда, где во времена Марины Цветаевой косили траву. Разожгем костер, погреемся. Разожгли, погрелись. А потом мы поговорили, и стихи почитали, и решили, что в первое воскресенье октября будут приходить на берег Оки и зажигать цветаевский костер. И так первый цветаевский костер был зажжен 27 лет тому назад. Теперь цветаевские костры зажигаются в первое воскресенье октября на всех континентах Земли, во многих странах и во многих городах. Таруса связана с именем Марины Цветаевой следующим образом. Отец Марины Цветаевой имела дачу в Тарусе, и девочек Цветаевых, Марину и Асю, привозили в Тарусу с раннего детства. Таруса навсегда останется в памяти Марины Цветаевой, ее сестры Анастасии, как что-то необыкновенное, дорогое и любимое. И эту любовь они принесут через всю свою жизнь. Теперь несколько слов о Шварцвальде. Шварцвальд – местечко в Южной Германии, где три страны соединяются – Германия, Швейцария и Франция. Столицей Шварцвальда является город Фрейбург, иногда называется Фрайбург. В этом городе был когда-то пансион Бринг, в котором жила и училась Марина Ивановна вместе со своей сестрой, в то время как их мама в этом же городе лечилась от туберкулеза. Для Марины и для Аси Шварцвальд – это сказочное место. Когда Марина вышла замуж за Сергея Эфрона, она поехала вместе с ним в свадебное путешествие. И куда она повезла своего мужа? Она повезла его в Шварцвальд.
Она была очарована, конечно, этим местечком. Продолжаю дальше. В годы перестройки, когда рушился Советский Союз, из России в Шварцвальд эмигрировала Лилия Фогельзанг вместе со своей семьей. Ей пришлось учить немецкий язык, ей пришлось осваивать новую работу, ей пришлось много работать, но у нее было отдушина. Она занималась исследованием жизни семьи Цветаевых в Шварцвальде. И надо сказать, что в этом она сильно преуспела. Лилия Фогельзанг 14 лет тому назад приехала в Тарусу и взяла уголек от тарусского костра, от которого она в Германии зажгла свой цветаевский костер. Год тому назад мне посчастливилось быть на этом костре, и уже из догорающего кострища я взяла вот этот вот уголек, привезла в Санкт-Петербург и решила, что хорошо бы в 197-й школе создать такую замечательную традицию, как цветаевский костер. Причем эта традиция цветаевских костров первая в Санкт-Петербурге. То есть никто никогда цветаевский костер в Санкт-Петербурге не зажигал. 197-я школа зажгла его первым. И в заключение своей речи, может быть, немножко путанной, хотела бы сказать, что нет такого поэта, ради которого зажигаются такие костры и в таком количестве. А теперь я передаю слово продолжателям традиции. Кто сделан из камня, кто сделан из глины, а я сереблюсь и сверкаю. Мне дело измена, мне имя Марина, я бренная пена морская. Кто создан из глины, кто создан из плоти, тем гроб надгробные плиты. В купели морской крещена и в полете своем непрестанно разбита. Сквозь каждое сердце, сквозь каждые сети пробьется мое своеволие. Меня, видишь, кудри беспутные эти, земной не сделаешь солью. Дробясь о гранитные ваши колена, я с каждой волной воскресаю. Да здравствует пена, великая пена, высокая пена морская. Признанные человечеством гениальные личности, великие поэты, писатели, руководство и миротворцы своей земной, физической жизни, как правило, тесно соприкасаются с обыкновенными людьми. Это люди подчас играют слишком важную, а порой трагическую роль в личной судьбе избранников человечества. Сергей Яковлевич Фронт навсегда вошел в историю как муж великого русского поэта Марины Ивановны Цветаевой. В этом году ему исполнилось 120 лет со дня рождения. Именно о нем наш рассказ, который мы назовем «Рыцарь Марины». Они встретились в 1911 году в Крыму, на пустынном морском берегу. Юная поэтесса Марина Цветаева и 17-летний Сергей Фронт. На Коктебельском пляже Марина Ивановна как-то в шутку сказала Максимилиану Волошину, что она выйдет замуж за человека, который отгадает, какой ее любимый камень. «Марина, — сказал ей на это Макс, — влюбленный, как известно, глупеет. И когда тот, кого ты полюбишь, принесет тебе булыжник, ты поверишь, что это твой любимый камень». «Макс, я-то всего умнее, даже от любви, — ответила Марина. Она собирала камешки, он стал помогать ей. Красивый, грустный юноша, почти мальчик, с поразительными огромными в пол лица глазами. Заглянув в них и все прочтя наперед, Марина загадала: если он найдет и подарит мне сердолик, я буду за него замуж. Конечно, сердолик этот он нашел тотчас же, на ощупь, ибо не отрывал своих серых глаз от ее зеленых, и вложил ей его в ладонь, розовый, изнутри освещенный, крупный камень, который она любила всю свою жизнь, и который чудом уцелел и по сей день. Любовь с первого же дня и на всю жизнь. Юное, одинокое существо. Таков Сергей. Внешность его романтическая. Высок, худ. Огромные глаза цвета моря. Это была любовь с первого взгляда. Есть такие голоса, что смолкаешь в тени Виктории, что предвидишь чудеса. Есть огромные глаза цвета моря. Так вы лежали в брызгах пены, рассеянно остановив на светло-золотистом
бывают шли. Здесь и нежность, и дружба, и единомыслие. 17-летний Сергей Фронт сумел разглядеть в взбалмошной 18-летней девчонке талант, личность, жар души. Оба нуждались в любви. В их биографиях было много общего. Оба потеряли мать. Оба жили напряженной духовной жизнью. Оба при внешнем благополучии испытывали внутренний дискомфорт. Оба не любили развлечений молодости. Кроме того, у 18-летней Марины, как оказалось, сильна потребность опекать и заботиться. А у 18-летнего Сергея потребность в заботе и любви. Шпагу, смеясь, повесил, люстру потрогать звон. Маленький мальчик весел, потому что внучек он. Если в гостиной станет жутко ему колом, он может уснуть в диванной, бабушкин внучек он. Светлый меж темных кресел мальчику снится сон. Мальчик и сон не весел, бабушкин внучек он. 27 января 1912 года в Москве состоялось венчание Марии Цветаевой и Сергея Фронт. Именно в этот день молодые обменялись кольцами, на внутренней стороне одного из них было выгравировано имя Марины, на другом — Сергей. И на каждом дате свадьбы. Кольцо с именем Марины сохранилось до наших дней и ныне находится в Государственном литературном музее в Москве. Его кольцо потом не раз возникнет в ее стихах. Я смыслом ношу его кольцо. Да, вечности жена не на бумаге. Его чрезмерно узкое лицо подобно шпаге. Безголый рот его, губами вниз, мучительно великолепный бровь. В его лице трагический следы для древних крови. Он тонок первой тонкостью ветвей. Его глаза прекрасно бесполезны. Под крыльями раскинутых бровей две бездны. В его лице я рыцарствую дана, всем вам служил генерал без страха. Такие роковые времена слагались там. 5 сентября 1912 года у Цветаевой родилась дочь Ариадна Фронт. Родилась 5 сентября 1912 года в половине 6 утра под звук колоколов. В прошлом году исполнилось 100 лет со дня рождения Ариадны Фронт. Девочка, царица бала или схимница, Бог весть. Сколько времени? Светало. Кто-то мне ответил: 6. Чтобы тихо и в печали, чтобы нежная росла, девочку мою встречали ранние колокола. Я назвала ее Ариадной, вопреки Сереже, который любит русские имена, вопреки папе, который любит имена простые, вопреки друзьям, которые считают, что это салонно. Назвала от романтизма и высокомерия, которые управляют всей моей жизнью. Ариадна, титан ответственный. Именно поэтому. Эти 5-6 лет после замужества были самыми счастливыми в жизни Цветаевой. Она любила, была любимой, писала стихи, вдохновленные теми, кого любила. Еще несколько слов о Сереже. Он очень болезненный. 16 лет у него начался туберкулез. Теперь процесс у него остановился, но общее состояние здоровья намного ниже среднего. Если бы вы знали, какой-то пламенный, великодушный, глубокий юноша, я постоянно дрожу над ним. От малейшего волнения у него повышается температура. Он весь лихорадочная жажда всего. Встретились мы с ним, когда ему было 17, а мне 18. За 3 или почти 3 года совместной жизни ни одной тени сомнения друг в друге. Наш брак до того не похож на обычный брак, что я совсем не чувствую себя замужем, совсем не переменилась. Люблю все то же и живу все так же, как в 17 лет. Мы никогда не расстаемся. Наша встреча – чудо. Он мой самый родной на всю жизнь. Я никогда бы не могла любить кого-нибудь другого. У меня слишком много тоски и протеста. Да, я, пожалуй, странный человек, предивно, диво, быть, несмотря на наш 20 век, такой счастливый, не слушая Дарьюшку с душ, и всех подобных басен,
всем говорит, что у меня есть муж, что он прекрасен. Начавшаяся в 1914 году война, казалось, сначала не могла нарушить счастье 22-летней Марины Цветаевой, неизвестной к тому времени поэтессы, любимой любящей женщины, беззаботной жизненной матери. Но вот как удар молнии, ослепительный в самое сердце, Сергей твердо решил идти на фронт в ратное милосердие в санитарной полиции. Хочу у зеркала, где муть и сон туманящий, я выпытать, куда вам путь и где пристанище. Я вижу мачты корабля, и вы на палубе. Вы в дыме поезда, поля в вечерней жалобе. Вечерние поля в росе, под ними, над ними ворон. Благословляю вас. Все четыре. Цветаева быстро взрослела. Прежней жизни, безоблачной и счастливой, уже не могло быть. В апреле 1917 года Марина родила вторую дочь. Она собиралась ее назвать в честь Ахматовой, Анны, но потом передумала, ведь судьбы не повторяются, и назвала Ирину. Были беззаботные, быстро промчавшиеся времена, когда можно было позволить себе жить тем, чем хотелось, отступали все дальше в прошлое. Жестокое время неустанно вторгалось в ее жизнь. Реальность Октябрьского переворота в Москве. Сергей фронт, болея России и видя ее спасение в борьбе с революцией, отбывает в армию Корнилова. Белый офицер. Он отныне превратился для Цветаевой в мечту прекрасного белого лебедя, героического и обреченного. Если Сережи нет, нет меня, значит нет и их. Аля без меня жить не захочет, не будет, не сможет. Я бессильна. Я тебя отвоюю у всех земель, у всех небес, от того, что лес — моя колыбель, и могила лес, от того, что я на земле стою, лишь одной ногой, от того, что я о тебе спою, как никто другой. Я тебя отвоюю у всех времен, у всех ночей, у всех золотых знамен, у всех мечей. Я ключи закину и псов прогоню с крыльца, от того, что земной ночи я вернее пса. Я тебя отвоюю у всех других, у той одной ты не будешь ничей жених, я ничей женой. И в последнем споре возьму тебя, замолчи, у того, с которым и я стоял в ночи. Но пока тебе не скрещу на груди персты, о проклятие, у тебя остаешься ты, во крыла твои, направленные в эфир, от того, что мир — твоя колыбель и могила — мир. Мариночка, знайте, что ваше имя крепко ношу в сердце. И последняя, и самая большая просьба к вам. Живите, целую вас, Анну и Ириночку. Это письмо Марина никогда не прочтет. Не было оказии в Москве, и она осталась в архиве Максимилиана Волошина. До марта 1919 года она не знала, что это муж. Новый год я встретила одну. Я богатая была бедна, я крылатая была проклята. Где-то было много-много сжатых рук, много старого вина. А крылатая была проклятой, а единая была одна, как луна, одна в глазу окна. Я ничего больше не слышу, ничего, кроме содержания грудной клетки. О Сереже думаю сейчас. Любила много, не любила никого. А несколькими днями ранее Марина дала писателю Эленбургу, уезжавшему в заграничную командировку, письмо к Сергею, трагически верующему. Ну, Сереженька, если вы живы, я спасена. 18 января было 3 года, как мы расстались. 5 мая будет 10 лет, как мы встретились. 10 лет тому назад. Але уже 8 лет, Сереженька. Не страшно вам писать. Я так давно живу в тупом задеревенелом ужасе, не смею надеяться, что вы живы. И лбом, руками, грудью отталкиваю то, другое. Не смею. Вот все мои мысли о вас. Не знаю судьбы и Бога, не знаю, что им нужно от меня, что задумали.
поэтому не знаю, что думать о вас. Я знаю, что у меня есть судьба, и это страшно. Мне трудно вам писать. Быт, все это такие пустяки. Мне надо знать одно, что вы живы. А если вы живы, я ни о чем не могу говорить лбом в снег. Мне трудно вам писать, но буду, потому что 1 на миллион доля надежды. А вдруг? Бывают же чудеса. Ведь было же 5 мая 1911 года солнечный день, когда я впервые на скамейке у моря взглянула на вас. Вы сидели рядом с Лили в белой рубашке. Я, взглянув, вам обмерла. Ну можно ли быть таким прекрасным? Когда взглянешь на такого, стыдно ходить по земле. Это была моя точная мысль. Я помню. Сереженька, умру ли я завтра или до 70 лет проживу, все равно. Я знаю, как знала уже тогда, в первую минуту, навек. Никого другого. Я столько людей перевидала, во стольких судьбах пригостила. Нет на земле второго вас. Это для меня роковое. Я просто не могу никого любить. Сереженька, в прошлом году умерла Ирина. Болели обе. Алю я смогла спасти, Ирину нет. Сереженька, если вы живы, мы встретимся, у нас будет сын. Сделайте, как я, не помните. Если вы живы, буду жить во что бы то ни стало. А если вас нет, лучше бы не встретились. О, лотос мой, о, лебедь мой, лебедь, олень мой, ты все мои бдения и все сновидения. Пасхальный тропарь мой, последний алтын мой, ты больше, чем царь мой, ты больше, чем сын мой. 14 июля Алина Ивановна узнала, что Сергей жив. Она получила от него первую весть. Мои милые, Мариночка, сегодня получил письмо от Ильи Григорьевича, что вы живы и здоровы. И что письмо его обратилось им, по-моему, до Юрия Фотографии. Что мне писать вам, с чего начать? Я же уверен в нашу встречу, без вас для меня не будет жизни. Живите! Я ничего не буду от вас требовать, мне ничего не нужно, кроме того, чтобы вы были живы. Наша встреча с вами была величайшим чудом, и еще большим чудом будет наша встреча грядущая. Когда я не иду, мое сердце замирает. Страшно, ведь больше радости и быть не может, чем та, что нас ждет каждый день, каждый час. Вы были со мной, Зоя. А себе писать трудно, все годы, что я с вами прожили как во сне. Жизнь моя делится на до и после страшный сон. Рано проснуться, да нельзя. Что сказать о своей жизни? Живу изо дня в день, каждый день отвоевывается, и каждый день приближает нашу встречу. Жаворонок обратил с высоты, что заморозил, не за облаком ты. Жив и здоров, громче громов, как топором, радость. Нет топором, мало, быком, под обухом, счастье. Оглушена, устрашена, что же взамен, вырвут? И от колен, вплоть до корней, ставших волос, ужас. Стало быть, жив, веки смежив, дышит зовут, слышишь? Вывез корабль, о мой журавль, младший во всей стае. Мертвый воскрес, сдох в обрез, камнем с небес, ломом. По голове, нет, по эфес, шпагу в грудь, радость. Решение Цветаевой ехать к мужу означало бесповоротную разлуку с Россией, крушение всей жизни ради совершенно неверного. Однако и вопрос о том, чтобы остаться, для нее существовать не мог. 15 мая 1922 года. В этот день Цветаева впервые после долгой разлуки увидела наконец мужа. Их встречу спустя много лет описала единственная свидетельница Аля, Ариадна Ефронь. Пустынная площадь, солнечный свет, одинокая высокая фигура бежавшего к ним мужчины. Как долго стояли оба, обнявшись, как стали вытирать друг другу мокрые от слез щеки. Встреча с Сергеем резко изменила ее жизнь. Тихо, отступила на задний план суета. Душа поэта возвращалась к самой себе. Цветаева вновь обрела свободу чувств, свой тайный жанр. Ибо муж — ее главная нерушимая привязанность, жизнетворный дом, без которого его существование развалилось. Был с ней, а значит, было все в порядке. Наша встреча — чудо. Только при нем я могу жить, как живу, совершенно свободно. Они жили в Берлине, Праге, Париже. 1 февраля 1925 года у Цветаевой родился давно желанный сын. Да это было не ее сын, ее дитя, которого она себе выбрала. Именно так она
чувствовала, как страдает ее Сергей от того, что не может найти свое место в этой чужой для них жизни, как бросается в разные дела и во всех начинаниях терпит поражение. Все больше и больше его тянуло в советскую Россию, где он мечтал наконец найти свой душевный покой. Еще с 1931 года Сергей Ефрон состоял на службе в советской разведке, или, как впоследствии будет зафиксировано официально, был завербован органами НКВД. Несколько лет он вынужден был скрывать свою деятельность от самых близких. Знала ли она, что он советский агент? Нет, конечно. Такие вещи не произносили. Но ведь это ровным счетом ничего не изменило. Марине Ивановне было ясно, что муж ее друг большевиков, что он жаждет вернуться на родину и служить ей, что детей своих он воспитывал по советскому духу, ею неприемлемо. Но она любила мужа вместе с его заблуждениями, любила, подавляя в себе несогласие с ним. Осенью 1937 года судьба всей семьи круто повернулась. Сергей Ефрон принял участие в одном политическом детективе, до конца не распутанном и по сей день. Ему пришлось спешно и тайно уехать из Парижа в Москву. Марина Ивановна осталась с мужем. Теперь их отъезд был практически предрешен. 19 июня 1939 года Марина Цветаева с сыном приехали в Москву. В ночь на 29 августа 1939 года к дому Марины Цветаевой подкатила машина. Обыск, арест и утром увод Риады. А 10 октября приехали за Сергеем. Никто из семьи больше его не видел. Как теперь стало известно, он прошел все круги ада, сначала в Лефортской тюрьме, затем в Сухановске. Марина Ивановна Цветаева, которая, конечно, не знала всех подробностей следствия, пыталась помочь ему. Она направила Берии 2 больших письма, на которые, естественно, не последовало ответа. В них она писала, что Ефрон – человек величайшей чистоты, жертвенности и ответственности, что она прожила с ним 30 лет жизни, лучшего человека не встретила. Уже после начала войны, 6 августа 1941 года, состоялось закрытое судебное заседание военной коллегии Верховного суда СССР, за которым Сергей Ефрон был приговорен к высшей мере наказания. Марина Цветаева умерла 31 августа 1941 года. Через 1,5 месяца, 16 октября 1941 года, в Бутырках был расстрелян Сергей Ефрон. Закончим наш рассказ о Сергее Ефроне одним из самых удивительных стихотворений, которое Марина когда-либо писала. Писала я на аспидной доске и на листочках вееров поблеклых, и на речном, и на морском песке, коньками по льду и кольцом на стеклах, и на стволах, которым сотни зим. И, наконец, чтоб было всем известно, что ты любим, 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 расписывалась радугой небесной. Как я хотела, чтобы каждый цвел в веках со мной, под пальцами моими. И как потом, сложивши лоб на стол, крест-накрест перечелкивала имя. Но ты в руке продажного песца зажатая, ты, что мне сердце жалишь, не проданная мной, внутри кольца ты уцелеешь, не скрижа. Марина была одарена на ламповом языке. Ее музыкальность самым прямым образом складывалась в стихе. Анастасия Цветаева, сестра Марины, отмечала шопеновский период в ее творчестве. Но подобную манеру можно обнаружить почти повсюду, за исключением ранней Цветаевой, автора первых книг «Вечерний альбом» и «Волшебный фонарь». Бесстрашная и безоглядная правдивость и искренность во всем были ее радостью и горем всю жизнь, ее крыльями и путами. В дальнейшем она скажет: «Вся моя жизнь – роман с собственной душой. Мне ничего не нужно, кроме своей души». Поэтому сейчас прозвучит музыка Шопена.
и автора композиции, прежде всего, Юлию Игоревну. Да? Учителя физики, духовного вдохновителя Галину Васильевну. Учеников 9 класса. Ведущие Лена Эшман, Женщина Василиса, Елена Кутушенко. Стихи читали Кусаченко Георгий, Алиева Полина, Песчанская Дарья, Мартышева Анастасия, Роли Марины Цветаевой, Анастасия Гуляева, роли Сергея Ефрона, Артем Пушенков. Наш 8 Б-класс, да, примет эту эстафету. Галина Васильевна, мы, наверное, уголечиком передадим сейчас, да? Вот этот самый уголечек, да, костра, мы передаем 8 Б-классу. Да, ну кто от 8 Б